Duta Besar Rusia untuk Perserikatan Bangsa-Bangsa, Vasily Nebenzia, mengkritik Presiden Ukraina Volodymyr Zelensky yang kembali meminta tambahan bantuan militer dan pendanaan pertahanan dari negara-negara Barat. Pernyataan tersebut disampaikan dalam sidang Dewan Keamanan PBB setelah Ukraina menyebut membutuhkan tambahan anggaran pertahanan serta ratusan rudal pencegat Patriot. Negara-negara sekutu Ukraina berjanji memperkuat pertahanan udara dan mempercepat dukungan militer bagi Kiev. Те, кто громко кричали о независимости и блестящих перспективах Украины, на самом деле вольно или невольно ее разрушали. Особенно в этом преуспел ее нынешний диктатор, так называемый президент мира, уже, правда, просроченный. При самом активном участии стран коллективного Запада, претендующих на цивилизованность и демократичность, Украина была превращена в концлагерь имени Зеленского, в котором установлен полный запрет на любое инакомыслие и оппозицию, а людей, которые нашли в себе смелость озвучить альтернативную точку зрения, без суда и следствия отправляют за решетку или уничтожают физически. Беспрецедентные гонения на каноническое православие сопровождаются жестокими избиениями духовенства и прихожан. Усиленно переписывается история. Убогость киевских правителей как нигде видна на, казалось бы, смешном примере. Под санкции на Украине попал российский мультипликационный сериал «Маша и Медведь», поскольку он где продвигает российские милитаристские нарративы. Господин председатель, не сумев добиться желаемых результатов на поле боя, киевский режим окончательно скатился до откровенного террора против мирного населения России. Одновременно Зеленский продолжает выпрашивать у западных покровителей новые партии оружия и боеприпасов, которые используются для ударов по российским городам, жилым кварталам и гражданской инфраструктуре. Расчет очевиден – напугать людей, посеять хаос и дестабилизировать обстановку внутри России. Только за период с 10 по 19 августа жертвами атак ВСУ стали 475 гражданских лиц. 406 человек, включая 16 детей, получили ранения, 69 человек, в том числе 3 детей, погибли. По гражданским объектам на российской территории выпущено не менее 7 с лишним тысяч боеприпасов. Особенно чудовищно стала атака на Нижнекамск. 13 погибших, включая ребенка, 78 раненых. В Новороссийске убито 3 мирных жителей, в том числе 8-летний мальчик. Еще 24 человека ранены. 5 человек погибли в Ростовской области. В Кременной украинский дрон убил 13-летнего подростка. Беспилотниками атакован электропоезд в Иловайске. Остановка общественного транспорта в Донецке. Лечебное учреждение в Ясиноватой и бригада скорой помощи в Рубежном. После этого у покровителей Киева не остается никаких оснований рассуждать о случайных последствиях или сопутствующем ущербе. Когда систематически бьют по жилым домам, детям, медикам и пассажирскому транспорту, это имеет вполне определенное название – террор против гражданского населения. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.